Ну що, поїхали. Да. Вони поїхали, ми їх сьогодні провели. І хочу вам сказати, що от зараз навіть враження таке, от вже в у цього євро. Хочеться, щоб наші виступили. Дуже хороші слова сказав Артем Федецький. Олександр Олексійович, буквально кілька слів, тому що ми ще будемо довго говорити, що багато днів до євро. Що чекаємо? Ну, оби на таких форумах що хочеться. Хочеться е, чого-то у відділення такого неординарного, захватуваючого. І почувствувати себе супричасним в більшому празднику, щоб не вийшло так, що я на цій свадьбе был, п'єл, ел, і що там далі знає. Це коли ми туди не потрапляємо, то в основному така враження. Вот, вот, <laughs> <такая, вот, laughs> <такая, laughs> Зараз ми потрапили, будь-якому разі будемо болівати. Не треба з патрупи вийти. Влажно. Согласен, надо однозначно хотя бы программу минимум выйти из подрупы, но радует то, что такой ажиотаж вокруг отъезда нашей национальной сборной. Футболисты, увидев такое отношение людей, прекрасно понимают, что за ними стоит многомиллионная армия болельщиков, которые хотят, чтобы они очень удачно выступили. И они, наверное, приложат все силы для того, чтобы хорошо, достойно представить нашу страну. Но и самое главное, что топор войны, который был до этого, он зарыт, ребята пожали друг другу руки и в хорошей обстановке, и в хорошем настроении едут на Евро. – Как вы считаете, может, то, что осталось вот в конце чемпионата, может, вновь наиболее, чтобы оно не перешло на сборную? В сборной уже будет абсолютно спокойная атмосфера? – да ну, Я думаю, что надо уже давным-давно было бы закончить эту полемику и разжигание вот того, что мы видели последний месяц. А, всегда было такое, что народ мудрее, так вот и ребята мудрее. Я думаю, они уже собрались, встретились, и будет все нормально. – Оптимальный склад? – Практически да. – Олег Наверное, очень близко к оптимальному. Один вопрос как для меня селезню. Потому что такой нападающий, конечно, однозначно, он не будет лишний для нашей национальной сборной. Александр Алексеевич. Да я не думаю, что э, на этот раз э, по игровым качествам него не привлечен в сборную. Я думаю, что по другим, по другим причинам. Это решение тренерского совета, тренерского штаба, и он имеет право на это. Иногда здоровая атмосфера, и я бы сказал так сама обстановка и подготовка к игре, бытовые вопросы иногда стоят вровень с самыми высокими требованиями ну, к игре. Ну, атмосфера не может быть плохой, потому что в сборной, в клубе он уже выходит на лидерские позиции. И не знаю, там правда не правда, что футболисты, ведущие сборной, даже, наверное, где-то обращались в Фоменко, чтобы его возвратили. Соответствует это действительности или нет, но если они обращаются, значит, он однозначно хорошо его воспринимает в коллективе. И ребята прекрасно понимают, что в трудный момент он может дать помощь команде однозначно. Рішив тренерський совет, так ришив тренірський да, за головний тренер вирішив так, і якщо он так лаконічно відповів, одної фрази, ребят. Я то думаю, що це не тема уже для обсуждения. Ну що ж, ми побажаємо успіху насамперед су підготовці, тому що ще достатньо багато часу до того, щоб зіграти стартовий поєдинок на євро. Ми будемо ще говорити. У нас ще є попереду кілька програм для того, щоб проговорити про шанси збірної.